Ребят, всем привет! Снова мы с вами на канале На Полике. Как вы видите, уже пришла зима. Утром, небольшой морозец такой, градусов 7-8, если это можно назвать морозцем. Но тем не менее, после осени перепад температур. И вот глюканула сигнализация, то есть небольшая такая, можно сказать, поломочка, да, произошла. Подхожу к автомобилю, вот брелок, как вы видите, нажимаю кнопку «Открыть». Открываю дверку. Ну вот и ждем. Сейчас будет орать, как полоумная. Так, здесь что у нас показывает на пультике? О, видите, заорала. Все то же самое происходит, когда, допустим, отключаем ее. Сейчас я ее закрою, чтобы она не орала. Не, сейчас мы ее опять закроем сначала, чтобы она отключилась. Сейчас она выключится. Не хочет. Никак. Сейчас попытаемся что-то сделать. Так, вроде отключилась, да? Сейчас попытаемся сесть в машину. Включить зажигание. Сейчас. В общем, сели с вами в машину. Ну, тут, в принципе, происходит все то же самое. Значит, вставляем ключ зажигания. Сейчас еще раз снимем, нажмем кнопочку. Вставляем ключ зажигания. Заводим машину. Так, сейчас ждем несколько секунд, как всегда. О! Как вы видите, все то же самое опять заработало. То есть, получается, машина не снимается с сигнализации. Так что, ребят, ждем мастера по сигналкам. И тогда допишу конец видео, что у нас будет дальше, как справился с этой проблемой, что нужно делать. То есть, видите, орет как полоумная, ничего не снимается. Я здесь, шеф. У меня все готово. Завтра он может быть у меня. Скажите только, как будем брать. В твоем снаряжении есть спецчемодан, парализующий любого робота. Кнопкой что? Ты устал, как он управляется? Это сложнее, чем мы думали. Как он управляется? Я приеду и все доложу. Темнишь, Ури, темнишь. Нет, вам просто нужно увидеть его своими собственными глазами. Посмотрим. Ну, в общем, ребят, через час приехал мастер. В общем, показал мне, где находится сервисная кнопка, соответственно, нажал ее, сигнализация перезагрузилась, и вот все, как вы видите, отлично, да, то есть все закрывается, все открывается. Что хочу сказать, значит, конечно, не повторяйте чужих ошибок, да, моя ошибка, естественно, что при подключении, когда я устанавливал сигнализацию, естественно, на радостях, да, постарался быстро уехать, скажем так. Надо было просто элементарно спросить, где находится сервисная кнопка. Потому что, как я понимаю, такие случаи бывают. Хоть и редко, но бывают. То есть, либо сервисная кнопка находится в нижней части под предохранителями, либо сбоку, либо вот вообще под музыкой, либо кто-то выводит под капот. То есть, сервисная кнопка может стоять где угодно. Но когда ты не знаешь, где она находится, то есть... Сами понимаете, можно гадать на кофейной гуще. А так, в принципе, если ты знаешь, где находится сервисная кнопка, взял потихонечку, открыл, достал ее, быстренько нажал, перезагрузилась сигнализация, и все. И все работает, и ты поехал куда тебе надо. Это хорошо, если, все удачно у вас сложится, да, все это произойдет возле дома, как у меня там через час подъедет мастер, который вам все это сделает, перезагрузит. А представляете, вот мне знакомый рассказывал, у него, допустим, такой случай произошел в Ашане. Поехал он в Ашан, элементарно, да. Вышел из магазина с полными сумками, подошел к машине, щелк-щелк. Соответственно, то же самое, у него машина орет дурнятиной, дверь открыл, сел, зажигание, ничего не заводится. Если заводится, то проезжает машина, там 20 метров опять глохнет. То есть все это случилось возле Ашана.
И то есть ему по телефону начал тоже звонить человеку, тому, кто ему устанавливал эту сигнализацию. Тот ему начал по телефону там объяснять, где у него находится сервисная кнопка. И тоже как бы все это происходило настолько долго, пока он сам не нашел эту сервисную кнопку. То есть не нажал ее, не перезагрузил. То есть и все начало работать. Так что, ребят, не как бы учитесь на чужих ошибках. Не надо повторять этих ошибок. То есть просто вам надо знать, где находится сервисная кнопка, когда вы установили сигнализацию. Так что, видите, все у нас теперь работает. Вот блок от сигнализации, значит, нажимаю кнопочку. Вот видите, все закрылось. Открываем снова машинку, колпак исчез. Как мы видим, ничего не пищит. Можно спокойно садиться, заводить автомобиль и ехать дальше. Так что вот хотел с вами такой небольшой проблемкой поделиться. Всем пока. Не забываем подписываться на канал.